Доброе утро. Это 180 минут новостей на завтрак. В студии Илона Линард. Минздрав России уверяет, пик эпидемии гриппа пройден. С понедельника показатели идут на спад. Однако болезнь успела унести десятки жизней по всей стране. Но стоит знать, что есть и другие штаммы гриппа, которые еще опаснее, чем H1N1. Например, азиатский. Он появился в 1956 году в результате мутации гриппа диких уток. В конце 50-х эпидемия убила более 2 миллионов человек по всему миру. Большинство из них пожилые больные люди. Не дает о себе забыть и птичий грипп. Год от года его вспышки фиксируют по всему миру. Вирус передается человеку от домашней птицы. Статистика пугает: на каждые 18 заболевших 6 летальных случаев. Ку-лихорадка или козий грипп – еще один смертельно опасный штамм. Подвержены заболеванию те, кто часто контактирует с домашним скотом или ест плохо обработанное мясо зараженного животного. Симптомы, как и при обычном гриппе: озноб, ломота, сухой кашель и головные боли. Насморк и температура — это понятно, а вот предвестником чего может быть кашель, узнаем у нашего гостя, врача-терапевта, пульмонолога Дмитрия Тыртова. Дмитрий, доброе утро. Доброе. Спасибо, что приехали сегодня к нам в студию. Так почему может появиться кашель, расскажите? Кашель – это защитная реакция организма, и задача его освободить дыхательные пути от мокроты, от частиц дыма и частиц пыли. Угу. Вы заговорили по дым. Кашель курильщика, вот этот вот всем известный, предвестником чего он может быть? Кашель курильщика появляется, когда уже формируется хроническое воспаление в дыхательных путях. Угу. И это говорит о том, что пора прекращать курить, и вполне возможно, через какое-то время пациент получит инвалидизирующее заболевание, которое называется хроническая обструктивная болезнь легких или ХОБЛ. И тогда он будет... То есть, конечно, будет хроническим вообще. Кашель останется с ним на всю жизнь, со временем присоединится одышка и сниженная толерантность к нагрузке. Он со временем станет инвалидом. Понятно. Хорошо. А как правильно все-таки лечить кашель и, то есть, не знаю, народные средства, такие как солодка с медом, например, или что-то такое? Насколько это помогает, или же все-таки стоит обратиться к специалисту? В любом случае стоит обратиться к специалисту. Кашель бывает продуктивный и непродуктивный, и в определенных ситуациях кашель надо подавлять, а в большинстве случаев кашель надо усилить, чтобы дренировались бронхи, там снизилось воспаление, и пациент стал нормально. То есть это какие-то сиропы? Не обязательно сиропы, есть и таблетированные формы, и сиропы. Лекарственное вещество внутри одно, поэтому предпочтений больших нет. Сиропы больше показаны для детей, потому что они не могут выпить таблетку. А вот очень такая интересная ситуация у человека, там, соответственно, кашель, приезжает куда-нибудь на море, кашель проходит. С чем это может быть связано? Да, бывают такие ситуации. Мы относимся к жителям мегаполиса, и в мегаполисах достаточно загрязненный воздух. Некоторые пациенты реагируют на вот эти аэрополитанты, которые находятся в воздушной среде. И в таких случаях, когда у пациента появляется кашель постоянный на работе дома, приезжает он на море, кашель проходит. Я бы думал о том, что это может быть кашлевой вариант бронхиальной астмы. То есть да, заболевание хроническое, которое проявляется только кашлем и не сопутствует ему одышка. То есть лечебный воздух, леса и горы — это все... Да, там стерильный воздух, он чистый, да, и нету тех веществ, которые вызывают вот это аллергическое воспаление в бронхах. Хорошо, вы уже рассказали о том, какие последствия могут быть у хронического курильщика, а вообще, в принципе, если кашель не лечить, не обращать на него должного внимания, какие могут быть последствия? Если кашель не лечить, есть, конечно, варианты, что он может пройти сам, но бывают ситуации, когда кашель приводит к достаточно тяжелым последствиям. Ну, из наиболее легких это головная боль, боли в грудной клетке. У беременных очень опасен кашель, могут случаться кровотечение на фоне того, что повышается давление внутри брюшной стенки. Бывают пневмотораксы, разрывы легкого на фоне кашля и даже переломы ребер. В общем, стоит относиться к нему серьезно. Смотри, Дмитрий, у нас 30 секунд до конца разговора. Какая профилактика, если можно коротко? Профилактика – не заболевать теми болезнями, которые приводят к формированию кашля. Да, если мы говорим про вирусную инфекцию, про грипп,
да, стараться не заболеть, вовремя вакцина, обращаться к профилактика, врачу. да, и прививаться. Спасибо огромное. Дмитрий Тыртов, врач-терапевт, пульмонолог, был у нас сегодня в студии. Спасибо вам и хорошего дня еще раз. Спасибо.